два листочка возьму. Монечка, какую-то книжечку начала читать. Я не начала. Ты мне пишешь, что какие купить? Книжка очень интересная самоделка. Классный, да. Там все дальше. Кстати, он тоже рекламный там есть. Да. А это 30 минут, да? Лена, знаешь, что делать? Во-первых, ты нравится? Все, что подразделила туда. Нет. Возьми маркизу, просто выпхай вот сюда и закрой мне балкон. Возьми за шкирки и толкнись. Ты сейчас нормально купи? Не надо ее. Да. Быстро. Кто и Валерий привел. И забрал. Ее мама дурочка. Конечно, слишком светло. Божку.